Приехали на объект. Вот. Годовалое утепление минватой. Давайте посмотрим, как она укладывается, что получается. Посмотрите. Вот они вот щели. Да, отличие от ППУ. ППУ ложится монолитно. Тепло не уходит. Есть вот такая ситуация. Также дышать очень тяжело. Вот смотрите, видите? Пыль летит. То есть без респиратора здесь находиться сложно. Утепляйте ППУ, друзья. И здесь было уже готово утепление. То есть можно было уже зашивать вагонкой, но хозяин забыл закрыть с улицы досками. И поскольку птицы очень любят минвату, они ее